Пришел наш пылесос фирмы Bosch. Заказывали в розетке. В принципе, пришел быстро. Вчера заказали, сегодня получили. Ну, попробуем вскрыть, что там в середине. Так, паспорт с эксплуатацией. Заказывали в розеточке. Доставка бесплатная. Смотрим сам аппарат. Так, в комплекте что у нас тут? Трубочка есть. Металлическая. Телескопического типа. С фиксатором положения. В принципе, надо немножко разобраться. О, как работает. Так, что дальше? Дальше у нас шланг гофрированный. Ну, метра 3 где-то. Метра 3 где-то шланга. Может не 3, 2,5. Регулятор какой-то. Так, сам приборчик. Сам приборчик пылесос. Надо как-то его извлечь отсюда. Вот такой пылесосик. Колесики. Так, что тут у нас еще есть? Есть у нас шнурочек. Где шнурочек наш? Снизу. Вот здесь вот шнурочек у нас. Вытаскивается, скручивается в пружинки. Скручивается сам назад. Фильтр. Фильтр похоже двигателя. Тоже сменный какой-то здесь. Ну, это мы почитаем в паспорте. В принципе, как чего к чему. Защелочка работает. Сеть кнопочка включается. Так, контейнер. Контейнер. Как снимается. По всей видимости, как-то так. О, кнопочка нажимается. Контейнер остается в руках. Многоразовый, да, наверное, какой-то у нас тут. Вот так. Открывается. И чистится как-то, да. Ну, это мы по ходу разберемся потом. В процессе эксплуатации. Вот так само вставляется назад. О, и защелкивается. Так, что тут еще у нас есть? Какое-то крепление всякие, тут приспособления видно. Так. Больше такого ничего нету снаружи. Так, что еще? Щеточки, наверное, какие-то должны быть. О, щетка. Щетка двухпозиционная, наверное. Ага, да, с переключателем. Ковры чистить, пол пылесосить. Переключатель, раз. Туда-сюда включается. Так. Что еще у нас тут есть? Еще у нас есть еще одна такая насадочка двухпозиционная. Ну, это где-то видно в уголочках так чистить. Какие-то такие места. Можно щеточку включить, можно без щеточки. Так вот раз. На трубочку одевается. Так. Ну, какие-то кронштейны тут для крепления. Сюда, наверное, одеваются они как-то вот так вот. О, да. Этот сюда. А этот, наверное, тоже куда-то. Еще сюда потом. Вот я не знаю. Ну, в принципе, потом разберемся. Так.
Ну что, попробуем собрать шланг. Попробуем собрать, вставить в пылесос его. Ага, с этой стороны втыкается. Так, вот так вот, наверное. О, защелкивается, все. Трубочка надевается. Трубочка надевается. Трубочка надевается. Вот трубочку, щеточка. Ну, либо же насадочка-то для щели, вот это, всяких таких чистить. Можно попробовать, в принципе, включить. Как он гудит у нас хотя бы. Посмотрим. Сейчас шнурок включим. Так, о, включили. Да, включили. Ну так, что тут? Кнопку пуск. Работает, в принципе, не громко. Тянет тоже неплохо, да. Довольно таки мощненький. Ну, в принципе, вот так он работает. Ну, испытания я вам не покажу. Поверите на слово, что будет работать хорошо. Ну, в принципе, больше ничего и нету тут такого. Все, что было, я показал. Включил. Вот. Рекомендую брать в розетки, сотрудничать с ними. Довольно-таки даже не дорогой. 2199 гривен. Доставка бесплатная. Все, на этом видео закончим.